В огромном космосе есть планета, как у нас. А на планете люди, как у нас. Но люди там перелетные птицы. В свое время к ним приходит время, чувство, что нужно встать на крыло. Тогда они приглашают чувство в дом, поют его чаем, вбивают точку в здешний мир, а потом летят, и вот за ними уже летят пустые дома и пустые улицы. Они летят и долетая до солнца, сгорают. Но, как положено в правильных сказках, просыпается, найдя под подушкой поставленный гвоздь. Дерево растет медленно. Дерево растет медленно, особенно если о нем никто не знает. Заброшенное поди досталось местечко, задний двор, забытые вещи, трава на крыше. Два ворона. Он и она. Ходят вдвоем, но дистанция говорит о длинной жизни, глубоких раздумьях, крепкой памяти. Люблю смотреть, как они расходятся далеко и, внимательно долбя клювами мерзлую землю, остаются в одной связке. Дети не боятся ворон, потому что вороны детям не наносят урон. Заедаешься? Почти. Дразню. Что ты там читаешь? Нашла то ли дневники, то ли письма. Послушай, не твои ли? Дерево растет медленно. Ну, растет и растет. Зато вот посмотри, что я принес. Вот. Пыталась ее понюхать. Потом ходила с желтым носом, чихала. Так и не помню, пахла ли она мне чем-то. Ты знаешь, я сегодня как раз думала. Люди разделяют жизнь так же, как и год, на периоды. Весна как детство, лето как молодость, бархатный сезон как зрелость, ну и старость как осень. Но глядя на некоторых из них, я вижу, что они пережили зиму. И что эта зима была для них не последней. Такое время, когда собираешь все тепло, которое в тебе осталось. Шьешь из него лоскутное одеяло, а может быть просто наспех перевязываешься узлами, чтобы хоть как-то укрыться от ветра. А вокруг шумят деревья, и звезд практически не видно. И солнце через все щели пробиваются ветра, и ты даже предположить не можешь, с какого боку тебя укусит нож. И непонятно, когда все это кончится. И кажется, что на тебя упала земля. И лежишь ты такой под шариком.
И умудряешься из всего этого хаоса построить новый дом. Приходят друзья, стряхивают комки грязи со стен, смотрят на тебя иронично. Говорят, ну что ж ты так неосторожно-то с собой? Ну что ж я так неосторожен-то? А сами тоже, как из фильмов про спецназ, с боевого задания вернулись каждый со своего. Принесли, у кого что было, кто вина, кто апельсинку, кто стихов, кто песен. Сели, оттаяли, даже, может, в снежки поиграли. И их, переживших зиму, видно во взгляде у них что-то. То ли они знают о цикличности этого явления, и что... Как ни бегай по земному шарику, от своей собственной зимы не убежишь. Своя зима будет у каждого. Они выходят сильные, мудрые, высокие, и такая у них в глазах синевая свет январского утреннего неба, что ты понимаешь, что да, и тебя это ждет. Что себе напрыгал, с тем и пойдешь. Но когда оказываешься уже на самом краю этого тайфуна, они вдруг подходят, кладут тебе руки на плечи и говорят: ты это там, ну, недолго, возвращайся, у нас еще апельсинка осталась. Да глупости это все. Видел я таких бойцов. У них же все наружу выпотрошено поверху телесного мяса. И вот они, укрытые этим тряпьем ряс, качаются у порога моего, точно грызущая полевая мелочь. По ним же сразу сказано, это святые, но больше верующие. Они пришли из-под ложки моей вселенной. Им сытно там, но они нищенствуют у порога моего и получают питание благости от скверности моей. А я абсурдное пятно. Меня тыкать мордой лбом положено, чтоб чувствовал стыд перед ними, чтоб лакал свое существо до дна. А я пускаю колечки, и моя любовь смеется, выпивая самопридуманную песенку, детскую считалочку про мой удел, про космические кельи, где лучами звезды, где получается никогда не поздно. А кошка гуляет по потолку, пачкает его свечение, и пусть. Зачем он такой белый? От сухой воды закрепит конвой, не берут алтын, положи другой, положи слезу, предложи слова, потеряешь зуб, возвращают тон, или страшно колокол пощупать, потяни котенок за ниточку. Сверни валом мысли под занавес, вырывая высланных за море, шастать по уму, продавать покой, а в твоем дому стынет молоко, стынет в горле кома замораживая. Ищут пусть, а ты кто? Уборщица. Свет опустится, тень поморщится, радость выстрелами умывается, слишком быстро здесь раздевается, чистхлебывания не хочется, чистят рыбу твою в песочнице, и под ранок пал, и земля близка, и тепла у нее щека, была желтым отступлю ползком, прикрывая стыд вырезанным листком на сухом глазу. А горой тепло, падай, зуб, вырастай другой, падай, зуб, вырастай другой. По потолку. Кошка ходит по потолку, а под потолком
Хлопая ушами и урча, как голодная инфузория, медленно телепается чья-то левая мысль. Кто тебе сегодня отдавил хвост? Ничего нет лучше, чем когда душа бродит. Спелой горечью, клейким соком, травяным медом. Собирай напоминания. Запаривай в бутылке, когда еще придет кто-то, чтобы поговорить о том же. А дерево растет медленно. Да о чем о том же? Да о том же, о чем же. Ну, о любви хотя бы, или о чудесах. Чудесное растет в простых вещах. Не застит цвет, прячется за плечом. Крутишься за ним, как собака за своим хвостом. Жаль, зубы короткие. Все мелкое кричит, как голодная чайка. Попробуй не заметить соринку в глазу. Море. Где? Вот же оно. Море. А это море. Да падать в любовь это мелко. Падают всегда на мелководье, уже на лету соображая на троих. Поросячий страх, такой же восторг, потом скука об участи черепной коробки с шепотом «Я пропала!» И пропадать так с музыкой. Не умеешь плавать, сиди на берегу. Лепи халявные куличики, проковыривай канавки в судьбе, наполняй их галькой и гулом. Пока кто-нибудь очередной не зашвырнет тебя на мелководье вниз головой. Мальчик держит на веревочке белого воздушного змея и бежит на танк. Вот в чем вся ваша любовь. Люди думают, что играют в семью, а играют в войну. Хочешь про войну? Давай. Давай поиграем в войну. Сначала я пойду в наступление и стану догонять тебя, а ты убегать. Время от времени, когда тебе будет надоедать, ты будешь останавливаться и давать мне бой. И сильно меня ранить. Но для того, чтобы игра была долгой, если уж мы решили играть всерьез, мы не будем друг друга побеждать. И тогда, когда я ранен и не могу отбиваться, ты будешь делать вид, что у тебя дела, и давать мне время залечить раны. А потом случайно не побежишь. И потом я сделаю троянского коня и поеду к тебе. Ты поверишь. Даже я поверю. А потом уже я дам тебе бой, но тоже отвлекусь, чтобы ты смогла повязать бинты. А потом потеряю еду у твоего жилища. Будем играть, пока нам не надоест. С удовольствием вживаясь в роли. Пока не наиграемся. А когда наиграемся, пойдем гулять. И, может быть, наконец станем самим собой. И, может быть, кто-нибудь из нас наконец догадается сказать друг другу что-нибудь действительно важное. Что-нибудь действительно о любви, а не войне. Нравится? Станем? Давай! Море смиряет ко дну, можно дунуть и лечь. Как тот свечи зажег, правый петь не умел. Он бросает слова на огонь, но ни млечной тоски, ни хвалы на избитом уме. Лица кружатся толпами, падая в снег. Листья бросят о смерти у жадной воды, и московский асфальт все черный.
Небесная речь достигает ушей, но не так и не там. Я не больше, чем трещина в чьем-то ребре, я не более чем. Уклоняясь к плечу, шепоток, только соль донесу, пропаду. Пропади, говорю, я живу как хочу, как умею. Не знать ничего, но в бреду повторять. Отвечаю за весь этот ад, за дороги печали, за черный асфальт, за сухие глаза, за плохую игру и за долгие годы к родному ребру. Мои свечи горят, осыпается соль, терпеливо и пристально теплится нить, продлевая на медленном выдохе столь неразумную жизнь на весенние дни. Все глубже проваливаюсь в состояние собственного одиночества. Неумолимо, с неизбежностью рассвета или смерти, или подходящей к концу захватывающей книги. Причем все попытки избежать этого, доказать, что это не единственно возможное состояние, открывшись и пустив людей внутрь, оказываются разгромно неудачными. И никого нельзя обвинить в таком итоге. Ни приглашенных, ни самого себя. Все обвинения снимаются сразу же по причине нелепости и необоснованности улик. И... ну, смотри. А здесь и правда что-то мое. Ну-ка. Дорогое солнце, пишет тебе один маленький мальчик из октября. Ты, наверное, меня не помнишь, но мы с тобой встречались, много-много раз встречались, и я тебя помню хорошо. Но я все понимаю и нисколечко на тебя не обижаюсь. Ведь ты вон какое большое и яркое, а маленьких мальчиков здесь вон сколько много. Солнышко, я пишу тебе, потому что хочу сказать, как я по тебе соскучился. Да, солнышко, я так сильно соскучился, без тебя здесь очень, очень холодно. А сильнее всего по ночам. Правда, теперь уже стало трудно понимать, где день, а где ночь. И вот сколько умных дядей и тети по телевизору показывают. Они тоже совсем уже запутались. Хотя и говорят, что тут все время много умных и непонятных слов. Что-то там про твою солнечную систему. Но все равно им тоже страшно. Вот, смотри, каким было мое солнце. Вот. Солнышко, мы все тебя очень ждем. Возвращайся, пожалуйста, скорей. Да, это я помню. В комнате с застывшим октябрем, со стенами из белого безмолвия, потолке из белого безмолвия, где словно о волны разбивается лай круживших собак, мне светит черное солнце. У моего черного солнца по-детски хитроватая озорная улыбка и мягкие пушистые лучи волосы. Ночь хороша, и тут лед на мосту.
городов из-за пазухи мира, что подвинулась душа, уходящая в тень. Переложи мне на плечи свою горизну, ты как никто научилась гореть в нищете. Греет тесня оловянных солдатиков жизни, с ветром на узких желаниях стукаясь лбами, с верной земли одиночества падаю в омут мутной зеркальной воды и привязывать память, словно цепную собаку к столбу верстовому, сесть, повернуться спиной к ожиданию чуда, не засыпая с улыбкой больного проказы, не узнавая селенья ночные, откуда падают звезды в старе на тысячу сказок, чтобы смотреть, как в осеннем грустно не может дух, уходящий в касание по вертикали, лоб горячее, воздух сплавляющий кожу, может такой же на вкус, только меньше печали, чтобы терпеть этот крепко сколоченный ящик, весь в тенях тишины и лопнувших веток. Может быть, дело не в зеркале, только в глядящем на глубину и покой отраженного света. Может и так, я целую руцы от погони, я поднимаю ладонь к остывающей в теле, там, где зеркал за зеркалье горит на ладони, сердце качая в крылатой своей колыбели. Да. Если бы не ты, у меня бы ничего не получилось. Да брось. Это же понимание. А понимание очень простое тепло. Невыносимый комочек жизни. Ты меня понимаешь, это я имею смысл. Ну вот, например, это... Ты говоришь, хорошо, что ты есть. Ошибайся снова, на моем чердаке всегда есть место для тебя. Люди живут там, где их помнят. Мне неуютно в чужих домах. Не вписываюсь в интерьер. А на твоем чердаке мне самое место. Маленькое пыльное зеркальце. Лежу себе, зайчиков пускаю. Понимание. Понимание. Какое-то оно у каждого свое, это понимание. Нет, у меня оно совсем другое. Значит, немного алкоголя в стеклянной форме, а одинокая плачущая девочка, какие-то ребята, мы, веселые, хмельные. Затем вечер отгремел, тихо, медленно и быстро. Потом мы играли в снежки, смеялись, курили, кашляя и сплевывая слюну, валили друг друга в сугробы и, прыгая в воздух, выше воздуха. Мне все говорят, вы ущербное поколение.
Выродки. Ты много пьешь, ты куришь, ты пропадаешь из виду, ты недосягаем, тебя почти нет. А был вечер, и мы играли в снежки, как дети своих родителей, потерянное поколение. Мы были меньше малого. У нас у всех есть образования, разные, смешные, дурацкие, ненужные, никому из нас они не пригодятся. Мы не знаем, что мы будем делать дальше. Кармически нам нужно закончиться, чтобы остаться духами непрекаянными. Но мы уже еще здесь. Живые отступники Скорсезе, которым каждый день. Ну и ладно. Потерянное поколение. Потерянное поколение. Мы безграмотно пишем, мы же не умеем принимать решения настоящие, меняющие. Я никогда не спрашивал денег со сверстников. Я не отнимал у тех, кто младше. Я не спал с девочками на школьных вечеринках. Я не курил за школой. Я не дрался там. Я не слушал Продиджи вверх, Продиджи руки вверх и скутер. Я не грубил учителям. Потерянные в потерянном поколении мы, веселые, злые, нам нечего терять. У нас ничего нет, не было и не будет. Нелепые, смешные, дурацкие, безграмотные, безработные, бессобытийные. Иисус танцует твист. И мы вместе с ним.
бросить это глупое занятие. Бессмысленное копание в вещах, о которых мало что знали даже их владельцы. Ведь кажется пустяки. А вот вовсе не пустяки. Все равно ведь все кончится тем, что все эти истории я присвою и расскажу как свои. Никто и не заметит мелкого воровства, никто не опознает потери. Но почему чувство потери не оставляет меня? Как мне знать, что вы есть, когда вы станете мной вот-вот? Совсем безвозвратно. Одни и те же пути, протоптанные нами глупыми муравьями, могут спасти лишь слепого. Посмотрите, как расплываются в разные стороны дома, которые мы видим каждый день. Спотыкаемся на знакомых тропинках. Иногда я удивляюсь, как мы находим дорогу, возвращаясь из магазина домой. Вижу вдруг, что мир изменился. Кроме того, он не вернется никогда. Он никогда не возвращается. Так куда же тогда возвращаемся мы? Настолько ли крепки стены нашего жилища? Мы придумали себе отличный мир крепких стен, верных удовольствий, честных привычек. Но кто живет в этом мире? Тот, кого мы поставили за место себя. И у него отлично получается. Он так много знает, так много умеет. Я отдала весь этот опыт за возможность один день прожить в реальном мире. В мире, который не возвращается. Но я остаюсь здесь. Потому что кто-то должен встречать и провожать корабли, кто-то должен возвращаться домой к чаю с бальзамом и ждать прихода следующего корабля. Потому что долго, слишком долго плывут бутылки с нашими письмами. Потому что кто-то должен их прочитать. Спустя столько световых лет. Много ли сердцу надо было, лишь свечку негасимую, и я пришью на радужку еще одну заплаточку. Ты покачай, Иванушка, мою больную ласточку. Уж осень расстарается, последним бабьим месяцем пакует душу странницу.
То ветряные мельницы, тот сундучок со сказками, а осень лечит травами и ягодами волчьими. Льет солнце неразбавленным на проклятую лощину, и чище бы, и проще бы, и знают правду фурами, как узок путь от площади на все четыре стороны. Вольна, да птицы мои вороны, дорога моя тайная, темна на все четыре стороны. Не выбираешь дальнюю, и будто обещается покой без расставания. Клубочка возвращается, родимое сияние. А мы проводим время. Давай проводим его да подальше. Ему еще не время, ему еще не лето, а нам уже не надо. Нам уже светает, хромает, да некуда пойти. Это так грустно. Просыпаться в клетке. Раздвигать руками прутья ребер, просить других о глотке воздуха, вдыхать, захлебываясь. Не то! Не надо! Лучше я усну обратно, чем опять пойду не туда. Человек проснулся на рассвете. Он взял лицо из старинной галереи. Он вышел в коридор. Коридор отозвался эхом шагов и пыли и внезапно закончился. Он вывел на побережье. Море, которого никогда не видели. Берег, просящий нового следа. Уводящего и невесомого. Оставленного и теплого. Солнце восходит не на востоке. Оно просто восходит. Проводники времени. Игроки, не утруждающие себя играть серьезно. Отражение шарахается от нас. Крутишься между зеркалами, как вор. Но кто не хотел бы отражаться чисто? Просто однажды ты найдешь свое зеркало и увидишь в нем ангела, живущего на чердаке, и присматривающего за тобой помимо твоего желания. Да, у ангела грустный вид и кипит чайник. Еще бы ему веселиться. Его же подопечные чуть что бросаются сжечь мосты и заговаривать зубы. Я не просил. Не просил, но родился опять. И чайник кипит. И приходится возвращаться. Несмотря на снег. Да, в снег особо не полетаешь. Крылья намокают. Зато когда снег, не так чувствуется бездна и высота. Не страшно? Знаешь, мне кажется, что-то я здесь засиделся. И стемнело, и погода в самый раз. Нет, чего я все время возвращаюсь? Я какой-то вечный Одиссей. Нет, ну ты только вообрази. Вот он. Движимый не то чувством долга,
не то обычной сентиментальностью возвращается в этап. Высаживается на побережье, с тоскливым отвращением оглядывается по сторонам. Он и забыл, какая жухлая трава на этом острове. Нет, дело не в том, что Итака такое паршивое место. Нет, вовсе не паршивое. Просто того человека, который жил на этом острове и любил Пенелопу, давным-давно нет. А другой, новый, возмужавший, странствиями, мотательствами умудренный Одиссей, слышавший сирену, говоривший тет-а-тет с самой Афиной, он же понятия не имеет, как можно жить на этом острове, работать тутошним царем без выходных и праздников, без особых надежд на государственный переворот даже. Под покровом ночи он пробирается во дворец, называет Пенелопе имя наиболее достойного из женихов, замирает на пороге комнаты сына, чешет в затылке, понимает, мне нечего ему сказать, и возвращается в лодку. Вот, кажется, и мне пора. Одиссей, на то и Одиссей! Что сделано, чтобы всегда возвращаться? Даже если ты сейчас уйдешь, я знаю, где ты будешь, когда наступит ночь. Потому что когда такое низкое небо, летящим наконец становится видно, что делается внизу. И они спускаются. Потому что тяжело плечам от такого низкого неба и крыльям от снега. И тогда наступает ночь. И кто-то зажигает лампу на окне. И пишет на двери: вытирайте ноги и отряхивайте крылья. И горят свечи на столе и тают, как мороженое летом, которое обязательно придет, ведь невозможно все время сидеть вокруг стола и слушать пение чайника. Надо же двигаться дальше, чтобы узнать, куда же ты все-таки летел. Зима не вечна. Но так долго не тают снежинки на холодных ладонях. Когда смотришь в небо, заслоняясь рукой от метели, не летят ли крылья? Не ставит ли опять чайник? Да и ночь совсем не страшна, если кто-то подходит и убирает волосы с лица, для того, чтобы не мешали смотреть на Потому что зимой всегда снится лето, и небо высокое, как чей-то голос, что слышался или казался в свисте метели. Ну и что сейчас еще совсем рано, далеко до ночи. Я просто знаю, куда ты придешь. Поэтому, если ты сейчас собираешься в путь, значит, мне пора ставить чайник. Так, может, все гораздо проще? Хоть раз.
Полетели со мной. Ну вот, еще сыграем. Да приходит время снискать печать, солнце мертвое на руках качать, убаюкивать стылым голосом, вырывать золотые волосы. В эпицентре тела скрестнулись сны, покатилась я на ночь голубой. Бессонница, два решения, оставайся в приключении, солнце Заставит меня будем молчать срок утра зари, ветерок это мой новый долину драк, мой никем не тронутый виноград, мой крестовый шаг, забоящийся, мой штрафной ответ настоящий. Меня ресницы тебе подписаны. Блеск теней, ожидание голубое, моим телом стал, спорим боем, кто хочет спеть этого удара, тот готов ценить красоту дара, синие сердце, острый воздух жгут, эти ночи острые, как небесный луч, в тьме совинами вскрылись